тобой. А, и что-то я забыла, что я же хотела одну повторять, одну не повторять. Через одну же я делала. Я думаю, что так длинно получается, сильно затянуто. Через одну я хотела. Вот Второй, я, когда распечатаю список, мы там пометим прям. Да, что мы делаем. Да, я хотела, чтобы не затянуто, как бы, через одну, то есть каждый второй повтор делать. Ну и можно, в принципе, чуть-чуть пожалеть, чуть-чуть, как бы. Не сильно, так сказать, но чуть-чуть. Может, потом прибавить, да, скорость? Не, можно просто попробовать слегка, вот сразу в небольшом таком. Мой костер в тумане светит, искры гаснут на лету. Ночью нас никто не встретит, мы простимся на мосту. Ночь пройдет из позаранок, степь далека, милый мой. Я уйду с толпой цыганок за кибиткой кочевой. Я уйду с толпой цыганок за кибиткой кочевой. На прощанье шальской мою ты на мне узлом стяни, как концы ее с тобою мы сходились в эти дни, как концы ее с тобою мы сходились в эти дни. Кто-то мне судьбу предскажет, кто-то завтра сокол мой на груди моей развяжет узел, стянутый тобой. На груди моей развяжет узел, стянутый тобой. Вспоминай, коли другая, друга милого любя, будет песни петь, играя на коленях у тебя. Мой костер в тумане светит, искры гаснут на лету. Ночью нас никто не встретит, мы простимся на мосту. Ночью нас никто не встретит, мы простимся на мосту. Нормально. Нормально. Ну, я, правда, нарушила этот порядок. Не, почему? Ну, просто в итоге получилось неплохо.